здесь вот мы разбили свою палатку. Сейчас расскажу о том, где мы вообще находимся, куда нас занесло. Поехали мы в отпуск двухнедельный на машине и решили, так сказать, основным пиком нашего отпуска сделать национальный парк Швеции Костерхавет, который расположен, это морской парк, и он расположен на Костерских островах. Жилье здесь дико дорогое, потому что это острова. Вот. Здесь есть кемпинг платный. Вот, палатки можно на островах можно ставить только в пределах этого кемпинга. За ночь одно место стоит 2000 рублей, ну чуть меньше. Бронировать надо заранее. В общем, всю информацию Маша нашла в интернете. Ссылку на сайт, ссылку на национальный парк оставлю в описании. Вот, немножко о бронировании. Мы бронировали в начале июня, хотели 7 июля сюда приехать на 2 ночи, но все было занято. И в итоге было свободно только с 4 по 6. Мы перестроили наш маршрут, потому что хотели в Стокгольме на ночь остаться, и в итоге не остались. И приехали с 4 июля сюда. Поэтому июль-август у шведов и норвежцев это большой сезон. Поэтому если захотите сюда поехать, бронируйте, ну, наверное, в конце мая, чтобы вот на середину июля, когда вот самая сладенькая погода. Потому что сейчас днем где-то градусом до 20 доходит. И ну, такой климат, что всегда дует ветер. Ну, в принципе, загорать, купаться можно. Можно загорать, купаться, можно сноркать. Вот. Так все это выглядит. Люди приезжают сюда на неделю, на 2 недели. В основном это норвежцы. Хотя парк шведский. Вот. Но до Норвегии здесь рукой подать. Вот, как нам сказали партнеры по шашлыку, что буквально на другой стороне уже граница Норвегии. Вот. Когда мы варили картошку, потом из банки закидывали туда тушенку, с бешеными глазами смотрели на нас шведская парочка взрослая. Спросили, откуда мы. Мы сказали, из России. Они спросили, а как вообще, как вы здесь оказались, каким ветром вас сюда занесло, how did you find it, типа, как ты нашел это вообще. Ну, сказали, что в интернете. Вот. Ну, мы, конечно, сюда приехали не только на вот, пожить в палаточке на берегу моря. Кстати, мы так и не знаем до сих пор, какое-то море, то ли северное, то ли норвежское, то ли балтийское. Вот. Не только за этим мы сюда приехали, мы приехали еще на сафари тюленей, который стоит 20 евро с человека. В 10:45 отходит тут с причала. Вот. Мы видели тюленей издалека, правда, и заехали на маленький остров с маяком, потусили там 1,5 часа, но очень круто, очень круто. Что сказать о том, как мы поехали? Мы поехали на машине до Питера, потом до Светогорска, там у родственников перекантовались, потом поехали в Финляндию. В Финляндии на 1 ночь остановились в национальном парке Репавеси. Потом поехали в Стокгольм. Нет, в Хельсинки. В Хельсинки сели на паром. Поехали в Стокгольм. В Стокгольме погуляли. С парковками жопа. Что в Хельсинки мы нашли бесплатную парковку на кладбище. Что в Стокгольме вообще нет бесплатных парковок в черте города. Мы оставили на какой-то платный в торговом центре. И обошлось это где-то 5 евро 30 минут. Очень дорого. Очень дорого. Очень проблемно, что погода еще такая, в Швеции дожди, то дождь, то солнце, то дождь, то солнце, такая не очень хорошая. И потом мы с Стокгольма поехали в Карлсбург, там в хостеле переночевали, тоже красиво там очень. И оттуда мы уже двинули как же называется этот город, Стрёмстад. Оставили на парковке машину. На Maps.me она есть. Стоит она там легко оплатить. Там стоит автомат 40 крон. Короче, 4 евро сутки. Мы на 3 суток на всякий случай оплатили.
Там и оттуда идет раз в полчаса бесплатный автобус. Он везет до центра города, до порта. Там паром. На пароме едем до этого острова. И там уже пешочком где-то 800 метров до кемпинга. Вот. Тут совсем нет машин. Ну, на самом деле есть. Мы их нашли, мы их увидели. На самом деле есть машины. Хотя написано, что нет машин. Что еще сказать? Ну вот и все. Есть два магазина на этом острове. Маленький ларечек, ну такой маленький мини-маркет. Хотя там есть и колбаса, и мясо для шашлыка. Но дороже. И на другом острове там переправа 3-минутная, стоит 1,5 евро. Там большой супермаркет. Пешком, ну где-то, наверное, туда-обратно. Все это заняло нам час. Не знаю, наверное, все рассказал. Если что-то не рассказал, будет вот вставками. Будет вставками вставлено. Но вроде все рассказал. Потом мы поедем дальше. Еще мы в отельчик в Кунсбаке, город Швеции. Переночуем. Потом поедем опять куда-то на озеро с палаткой. Потом переправа будет из Мальме до Любека на пароме. Потом из Любека мы поедем в Дрезден. Из Дрездена мы поедем, не помню куда. Окажемся в Освенциме. Вроцлав. Окажемся потом в Освенциме. Потом поедем в Минск. Потом поедем в Варшаву, потом в Минск, а потом в Москву. Всем привет с Костерских островов. Национальный парк Костерхавет, Швеция. На границе с Норвегией. В ожидании парома до Швеции. Вот такой вот лайнер. Стоит это дело 128 евро на двоих. Завтрак включен. Пока, Хельсинки. Пока-пока-пока. Привет, Стокгольм. Да, возвращаемся к машине. Потому что мы уже почти приплыли. Стокгольм. Здесь вон есть, кто хочет в PlayStation поиграть, игровые автоматы. Каюты чистые, так сказать, чище, чем номера в некоторых отелях. Завтраки прекрасные. Сначала казалось, что немножко укачивает, но нормально спалось. Это народ, наверное, без машин, которые ожидают. Мы идем к нашей машине. Перевалочный пункт. Едем на Костерские острова. Остановились в хостеле в 10 километрах от города Карлсборг. Никого в этом хостеле нет, только хозяин и какой-то мужчина. Было 10 детей, они уехали. Вот такая вот здесь обстановочка. Напоминает фильм ужасов. Такая вот мистика.
Ну, пойдем на прогулочку. Здесь национальный парк, должно быть очень красиво. Также здесь очень большое озеро рядом, маленькое озеро. Можно покататься на каноэ, но погода достаточно прохладная. Также здесь есть пианино. Вот так вот. Это все. Alla gossar är och klara som en dag. Hur skall man det besinna? När det bliva gifta blir det skräp ändå. Sällan vill det vara hemma. Ty det slitas bordet som hålles krog. Ut i sus och dus tagar det sig rus. Supa brännevin tills det ser ut som svin. Ja, ack vad uselt är att ha en sådan kär. Bättre är att ensam vara. Ja, nu är det svårt för gossarna att gå, ty deras sällskap är och dyra. Nu förstår de inte supa för en plåt, säkert skall det vara 4. Den som inte super har i stort förakt, brännevin förtager både vett och makt. Många säger så, bara jag kan få lika gott vad det ska kosta. Här förtjänas pengar både när och fjär. Här förtjänas stora löner. När som gossarna de skola gifta sig så har de knappast. Очень укачивает. Очень укачивает. Национальный парк был образован в 2009 году. До этого природа просто сохранялась в том виде, в котором была. Ну и сейчас, когда здесь национальный парк, кемпинги, даже есть отели, все вот ухожено, не тронуто, девственно, очень круто. На ресепшене также нам сказали, что, скорее всего, мы первые русские в кемпинге. И что-то мне подсказывает, что мы первые русские в этом национальном парке, который был основан относительно недавно, в 2009 году. Ну, так что информация для вас. Приезжайте, особенно если вы живете в Питере и у вас есть машина. И вы любите ночевать в палатке. Можно ехать на неделю смело. Ну, не на неделю, наверное, дней на 5. А по дороге замутить экскурсионочку в Стокгольм и какие-нибудь шведские города на обратном пути. Och det lilla samhället som vi har till höger där, det är Vättnet. Vättnet, och ordet kommer av ordet väte. Ni kommer ihåg, jag berättade om att det var Hansans hamn där i Ikenäs, eller Korshamn. Och här tog de vatten i Vättnet, väte. Och med den rann det källa eller vatten rätt upp till klippan där uppe i höga berget med de 2 fyrtornen. Men så mycket så sprängde de där uppe och då försvann vattnet. Det var en liten ränn.
приплыли на остров. Далекий, одинокий остров. Идем к маяку. Тысяча 1891. Это, видимо, дата постройки. Ну вот еще маяк. О, и уточки тут крякают. Идет дождичек. Так, а это наша тропа-то? Мы не на тропе. Не на тропе? Ну тогда пойдем на тропу. Вон там вот наш палаточный лагерь. Мы к нему близко возвращаемся, обошли весь остров. Автобус. Не, давай лучше у тебя посмотрим журнальчик. А, вот, не, нашла. Сейчас поедем уже. 14:30 есть. А, нет. Давайте помашем ручкой Костерским островам. Купались буквально вчера, загорали. Не знаю, видно, нет, я подзагорел. А сегодня купались, дождя не было. Вот как-то так. Как-то так. Ну, замечательно. Замечательно. Первые русские здесь. Ну, в национальном парке, скорее всего. Пошли сядем. Все сняли, что хотели. Посидеть, отдохнуть. А вот сейчас мы по пути в город Смоген. Едем вдоль такого, не знаю, что это. Может быть, это фьорд, какой-то, короче, залив. Остановились. Всю дорогу шел дождь. И сейчас солнышко выходит на меня посмотреть. Туристический центр города Смоген. Туристов здесь достаточно. Норвежцы, голландцы, немцы. Одна бельгийская машина. Ну и шведы, конечно.
красиво. А вот мы и пришли. Погодка в Швеции очень интересная. Время 9 вечера. Вот там вот солнышко. Ясно. Солнышко светит. Я стою, идет дождь. Дождь идет. Там шел ливень. Там шел ливень. А там радуга. Она вот такая красивая радуга. И она была вот так вот полукругом прям. Вот такая вот погода в июле в Швеции. Дождь, солнце, градусов 15. Днем, наверное, до 20 доходит. Сейчас градусов 11. Да. Ну что, поехали. Мы в национальном парке Улаберг, недалеко от города Мёлле. Накупались, загорались. Вот такой вот здесь пляж в Улаберге.